С рабочим визитом в Запорожье побывали глава Комитета защиты свободы слова Верховной Рады Николай Томенко и председатель надсовета по вопросам телевидения и радиовещания Юрий Артеменко. О чем они общались с запорожскими медийщиками смотрите в нашем сюжете. Приоритетная задача сейчас это обеспечение информационной безопасности государства, говорят гости о своей работе. Впрочем, в качестве второстепенных выступают не менее острые вопросы. Внедрение цифрового формата вещания и создание общественного телевидения. тому же на поїздки дня вибори предусматлювати серйозний моніторинг. Зато вскорі возможно буде чим похвастати в сфері доступу граждан публічної інформації. Ми вже два законопроекти ухвалили, і залишається у нас буквально там якісь лакуни, так би мовити, не пов'язані з тим, щоб вся інформація. Що стосується діяльності органів державної влади, місцевої влади, все, що стосується громаду. Стосується громади, воно було повинно бути відкрите. Там у нас є перехідний період до розсекречування документів служби безпеки і так далі. На все це треба розписати. В отношенні СМІ в Нацсовіті намірений відказатися от системи предупреждені. Говорят, недостаточно ефективно. Взамін предлагають систему штрафов чотири категорії за различні степені нарушення. Принцип такий: перший раз штраф незначний, другий. треба задуматься. Третий уже, чтобы власник к вызвал директора директор и сказал: слушай, ты не обмаба деды, и хай будет и який буде будет э, керовать нашу организацию. Впрочем, была у гостей еще одна важная и приятная миссия — наградить проявивших себя запорожских журналистов, в том числе и нашу Евгению Чуксину. Я работаю на Олексе уже 12 лет, очень рада, что судьба привела меня именно в этот коллектив, потому что лично для меня здесь самые оптимальные условия, климат для развития и самореализации. Но, пожалуй, главным подарком медийщикам стало обещание членам Нацрады полностью искоренить коррупцию и бюрократию в своих рядах.